столько лет верны вот этой странной музыке, которая именуется бардовской песней, авторской песней. А я это знаю, потому что я у вас уже далеко не первый раз. В основном, правда, мои все визиты сюда были в далекие времена, когда вот эти города, наукограды, это были такие рассадники любителей бардовской песни. Даже те, кому не разрешали петь в Москве, в Питере, здесь их принимали, не боялись. И я с наслаждением вспоминаю эти встречи, выступления и у вас, и в Дубне, и в других городах. Поздравляю вас с фестивалем. Честь и хвала тем, кто это тащит на своих плечах, потому что и приятно, и радостно сидеть в зале, и слушать, и видеть эти новые открытия. А вот подготовить это все, это адский труд. Я это знаю тоже, не понаслышке. И поэтому давайте мы начнем этот концерт с аплодисментов в их честь. Тем, кто это делает. Спасибо. Ага. Мило, все приятно. Спасибо. Спасибо. Сойду услышать очень много песен и новых, и песен тех людей, которые о себе уже очень мощно заявили в авторской песне. Я поэтому постараюсь не очень вас мучить с собой. Сегодня не мой концерт, а концерт многих и немногих. Но несколько песен, конечно, и стихотворений я вам хочу показать. И позволю себе начать немножко такой с ностальгической ноты, спев вам и прочтя что-то из о старом и из старого. К сожалению, я не вижу вас. Мне это очень... Мы тут, мы здесь. Все вас любят. Вот, спасибо. Ну, это другое же дело. Да, вот так оставьте, да? Я хочу спросить, что я не вижу, мне важно увидеть, есть ли здесь люди по возрасту, помнящие то, о чем я сейчас вам хочу прочесть. Конечно, конечно. Тогда все. Вот в первую очередь я читаю это для них. Итак, стихи о запахе. Запах банного мыла. Запах банного мыла, когда мама меня пятилетнего мыла. Он витал над страной, он в столетие вплетался, он в подкорку мою, словно в губку впитался. Не забуду вовек, как в предутренней ране мы шагали с отцом в Сандуновский бань, где уравнивал в раз до хряка и громилу запах веника и запах банного мыла. Этот запах пронзительный, только не смейтесь. Запах детства, где все мы глупы и бессмертны. Грубоватый, как запах солдатской шинели. Для меня навсегда он нежнее Шанель. Мир сегодня иной, иная планета. Мыло банное есть, а вот запах нет. Демократия есть, есть чернуха, порнуха, бань навалом, но в них... Нету банного духа. Я живу без него, не живу, доживаю. И судьбы гобелен, как могу, дошиваю. Он бесспорно хорош, он талантливо выткан, в нем любви запоздалой, ярчайшая нитка. В нем все так соразмерно, так разумно на месте. Запах банного мыла был бы в нем неуместен. Не пророчил, что будет... Не забуду, что было в центре грозного века. Запах банного мыла, и меня поутру мама юная будет. Впереди все, что было, позади все, что будет. Как мы можем
не вспомнить сегодня о десятилетии, которое единственное в 20 веке дало имя целому поколению. Не было в 20 веке ни тридцатников, ни пятидесятников, ни восьмидесятников. А вот шестидесятники были. Поэтому следующая моя песня об этом. Кружусь со всеми прочими пожизненно боления, и все плотнее времени смыкается кольцо. Двадцатый век мне выделил мое десятилетие, а в десятилетии всегда свое лицо. Смотрю почти панически, но в памяти слабеющей покоятся светлые мои шестидесятые, где свет в политехническом, мои шестидесятые, где буйствуют петлы, где буйствуют петлы. У этих лет расстаний стою, как у подножия горы, где ветры вечности секут нас косят. Но шестьдесят все радости на том подножье множия, а все напасти горесть делю на шестьдесят. Увы, мы стали лысы, седые и усатые, но мы не раз оглянемся, устав и постарев, на те неповторимые, на те шестидесятые, где юность наша замерла, как мошка.